Geely Atlas приехал, 21 года выпуска, пробег 99 тысяч с копейками. Жалоба у него была на стук в рулевой рейке. Простота конструкции заключается в том, что там обычная механическая рулевая рейка. Там ни грамма гидравлики нету. Да, конечно, там стоит электроусилитель руля. Так вот, как я уже говорил в предыдущем видео, да, китайцы у нас посмотрели нашу технологию ремонта. Когда разобрали, посмотрели, в принципе, там и вал нормальный, и пыльники вроде были тоже целые и не ржавые. Проблема заключалась в том, что все-таки китайцы не очень хорошими сделали вот эти резиновые колечки, которые поставили на упор для того, чтобы он не болтался. И эти же колечки только поставили не как мы протачиваем паз в гайке, а они изменили конструкцию самой втулки, и эти колечки одели на саму втулку. И когда ты вставляешь рулевой вал через опору и через втулку, он у тебя проходит внутри и этими колечками прижимается втулка к валу. И как только у тебя втулка начинает изнашиваться, у тебя появляется небольшой зазор. И он компенсируется вот этими резиновыми колечками.